Куда инвестировать бабки в Украине с гарантией того, что вы не прогорите точно? Вы либо выйдете в ноль, либо заработаете плюс 20-30, ну, скорее всего, заработаете, потому что это живой физический товар, который никогда ничего с ним не случится. Это медный провод, вот. Вот эта инвестиция самая главная и самая реальная. Так что советую. Медь всегда в цене, и вы всегда в плюсе, по-любому. И по сути его можно как бы и купить оптом, и по сути и сдать потом оптом, продать. Согласен.